Відомо, що якби напередодні ну, дрони служби безпеки України атакували газовий термінал у порту Темрюк, це Краснодарський край, і відомо, що він палав три доби. І за даними інсайдерів, знову ж таки пишуть, що ця операція провів центр спецоперації Альфа у наслідок атаки знищено понад 20 резервуарів по 200 метрів кубічних із 30, а також залізничні цистерни, проміжну заправну ємність і зливну норму естакаду. Как вы оцениваете тут для врага? Ну, то есть, если три дня палало, то значит, добрый тогда. Ну, служба безопасности вообще молодцы в этом смысле. То есть, они если прорабатывают воздушные атаки, вот я, ключик, вам могу сказать, там, там реально у них где-то есть толковый консультант именно из авиационной сферы, потому что толково выполненные авиационные атаки, с подключением всех сил средств, которые нужны и с определенной последовательностью для подготовки этой атаки, ну и самой атаки как таковой. То есть они непосредственно берутся за выполнение такого рода задач уже с, с точки зрения профессионализма, причем в авиационной сфере, так это на 100%, так как минимум. Любая, любая атака авиационными средствами, беспилотниками большой дальности, то есть трактическими беспилотниками, это уже в чистом виде авиационная, составляющей. То есть это та авиационная компонента, о которой мы с вами ну, несколько лет как минимум говорим, потому что третье тысячелетие это как раз и есть война именно авиационной компоненты для уничтожения экономики противника, это тылов противника. Вот служба безопасности занимается с точки зрения ее профессиональных задач немножко не свойственность себе сферы. Но потому что за ниткой, за линией границы там работают, должны работать служба внешней разведки, главное управление разведки, и военные структуры служат безопасности, по большому счету, должны работать внутри страны. Но вовремя подставленное плечо, здесь надо отдать должное Малюку, то есть он выровнял эту ситуацию, взял на себя часть выполнения такого рода задач, пока армия подтянулась. И сейчас, в принципе, ну, чуть ли не единственное такое передовое подразделение по нанесению точечных, довольно-таки опасных для России ударов по их экономике. Ну, мы видели непосредственно эти удары, начиная от Керченского моста и заканчивая операции «Паутина» по стратегическим бомбардировщикам России. Но ну, это сейчас вот удары, допустим, по Тимрюку или там по другим, по, по другим нефтеналивайкам, я их так называю. Она уже рутинная работа, но тем не менее системная, плановая работа по уничтожению российской экономики, базирующейся на нефтегазовой отрасли службы безопасности, я их в свое время называл контрики Малюка, но ну, сейчас это уже СУА, которая работает на эту дальность, минусуют эти объекты. Тимлюк одна из таких серьезнейших целей. Туапсе, нефтеперерабатывающий завод и тот же нефтетерминал, опять же работали СБУ. Новороссийск, это та же самая картина, опять же служба безопасности работала непосредственно удар, ударов по нефтяным маякам и системе перегруза нефти. И вот здесь сейчас до Тимрюка добрались там рядышком еще есть порт Кавказ. Это так, малюку на заметку. Порт Кавказ там тоже серьезная такая цель, которая в основном на Крым, в Крым переброску топлива, боеприпасов и так далее и тому подобное. А вот Тимрюк, один из этих, этих направлений, Азовское море, Юг Азовского моря, добрались, молодцы ребята, но здесь однозначно зачем. Також відомо, що у Чебоксарах це чуваши. Також мешканці повідомляли про серію вибухів. Губернатор підтверджував, що там якісь були влучання, і зокрема поруч від підприємства Вендір, прогрес, який виробляє для російської армії антенна комети, що використовується для захисту дронів від українських реб. Ну, тобто, саме цей об'єкт шукали дрони наші. Ну, там и в том числе это производят, но реально это высоковольтный завод, завод высоковольтной аппаратуры, и его надо было отминусовать под общую задачу уничтожения российской энергетики. А здесь вот это вот очень важно. Помимо того, что работаем по российской нефтянке, нефтегазовой отрасли, надо обязательно параллельно уничтожать российскую энергетику разного уровня. То есть это не только там те же станции, подстанции или там теплоэлектростанции, теплоэлектростанции и так далее и тому подобное. Это в том числе и заводы по производству высоковольтной аппаратуры разного уровня, начиная от трансформаторов и заканчивая допустим, системами управления, на которых, на базе которых там также самое прорабатываются некоторые вопросы и военные, военных тем. То есть все-таки электроника как таковая, она используется в том числе и, и в армии. Потому что вот здесь такой военно-экономический объект, а Чебоксары, правый берег Волги, это восток от, на восток от Москвы, в сторону Казани, там недалеко от Казани, на правом берегу, добрались, выполнили боевую задачу. Тоже молодцы, тоже зачем. Дівці, якщо говорити про ситуацію на фронт, то Діпстейт вже констатує, що Мирногород фактично у котлі заблокований з усіх боків, як російськими військами, так і сірої зони. Крім того, повідомляє, що на цьому напрямку за останню добу під контроль Російської Федерації перейшли населені пункти Лисівка, Сухий Яр, Гнатівка, Ріг та Новопавлівка. Роман Григорович, ну якщо знову ж таки майже в котлі, то чому тоді і досі немає якби наказу на відхід, чи якби ну ситуація ще якби не диктує тоді такі умови? Ну ми ж не знаємо, є не то, що відбувається на даний момент. Дело в тому, що Діпстейт запаздує На тиждень, і на дні или і це правильно від відхода теж гнатовки это ж було ще несколько недель на. это сейчас просто Диптей это показало и дали это в информпоток. поток кстати очень грамотно вот с такой с такой точки зрения, то есть сначала был организован управляемый отход наших ребят из этого кармана юго-восточнее Покровска, а после этого только в информационном потоке, после того как отошли все, вывели всех, выстроили новую систему обороны, то есть создали определенные и после этого только в информационном потоке, появилось уже подтверждение о выходе. Вот так правильно подавать, а не в обратную сторону. То есть та же самая картина и сейчас. Там в Мирнограде там непростая обстановка. Может быть, сейчас и дана команда на выход, но информационно это пока еще никто не подтверждал. Хотя с точки зрения, допустим, военной, удерживать Мирноградское направление возможно. Покровско-Мирноградский ось удерживать можно при одном «если». Если есть достаточное количество сил, средств разблокировать Мирноград с севера, со стороны Родинского и Красного Лимана. Мы сколько недель или месяцев говорим как раз за это направление. Если есть возможность разблокировать, отсечь эту клешню, можно удерживать Мирноград и нужно даже удерживать Мирноград. Если такой возможности нет, а эта возможность напрямую зависит от тех резервов, которые есть в распоряжении НГШ генштаба и, естественно, на главнокомандующего Сырского, а это только они знают, то, то тогда, если нет такого, то тогда надо ребят выводить. Еще раз повторяю, может быть, это уже проводится. Мы просто в информационном потоке работаем с доступной информацией, которую уже дает подтвержденный наш генштаб или, допустим, тот же Deep State. Это уже после того, как. Потому посмотрим, то есть в ближайшую неделю-полторы это будет понятно, какое решение было принято по этому направлению. Сдача Покровской мирноградской площадки, она же началась не вчера, не сегодня. Отходы там не вчера, не сегодня. Она началась летом. То есть, когда было принято решение снять большое количество войск Восточного фронта и перебросить их на Курское направление, потому что некоторым депутатам показалось, что Курская магнитная аномалия вылезла из-под земли и начала штурмовать Киев. Вспоминайте, я специально сарказмом говорю, потому что, ну, сколько уже до этого времени то есть были сняты достаточно большое количество войск с Восточного фронта, переброшены на Северный фронт и оголили, практически отдали россиянам Покровскую Мирноградскую агломерацию. Отдали, и тогда, как только россияне начали переваливать через трассу на Константиновку с Вернограда, и тогда было понятно, не было никакого противодействия. Не поставили в строй силовиком, мы миллиарды раз об этом говорили. Снимите бронь силовой структур, поставьте 1100 в состав вооруженных сил Украины, напитайте те корпуса, которые были созданы, и мы бы удержали это направление. Это не было сделано. А раз не было сделано, значит, сдача Покровского-Мирноградского Гарнизона, имеется в виду рубежа, началась еще тогда летом. Когда оно было принято, я не знаю. То есть это может быть в 22 году, может быть раньше, в Амане, где-нибудь в Стамбуле. То есть когда обещали Путину Донбасс дать. Но вот именно само действие военное, оно было с лета этого, этого года, оно развивалось. И мы это, кстати, чуть ли не в каждом эфире, а на это обращали внимание. Сейчас можно только констатировать факт, факт что это направление сдано. На данный момент мы можем максимум, что здесь делать, это удерживать рубеж Покровский. В Покровске, в Мирнограде рубеж имеет в виду третью линию обороны по высотам. Она там выстраивается где-то примерно по вине. От Красноармейской западной через Покровск на Доброполе. Это та гряда, последняя гряда Донецкого кряжа Западная гряда с высотой больше 200 метров, которая дает возможность как-то контролировать близлежащую поверхность и давать возможность россиянам, Двигаться дальше с выходом на оперативный простор в горизонт с опусканием до высоты 50 метров под Павлоградом и дальше под Днепром. То есть удерживать рубеж еще можно, но сама, само направление, практически западная часть Донецкой области, вот таким способом летом этого года была сдана Россия. Про проблеми в управлінні ще поговоримо. Дозвольте запитати щодо фронту. Діпстейт знову ж таки констатує, що у районі Сіверська також погіршується ситуація для наших військових, тому що противник ще більше заводить своїх свої піхоти у місто, і потроху кажуть, що Сіверськ переходить у руки противника на ваш погляд, найближчим часом, як тут можуть розгортатися події, якщо такі росіяни захоплять місто повністю, що тоді це означає для нас, що далі? Тиверьс був хорошим тоном гарнізоном для рубежа Білогород, дуже довго ми утримували, більше року утримували рубеж Білогорівки, а движені росіян со сторони Лисичанська, то есть Лисичавка, в них переробчаючий завод там є, ЛНПЗ так називається, вони туди пытались пройти на Сиверс через Белогорку. Белогорку удерживал больше года. А там стояли наши укрепрайоны, довольно-таки толковые. После того, как посыпался наш фронт на этом направлении, россияне уже пошли, практически подошли к Сиверску. И действительно в Сиверск уже заползают российские практически, тактические э, группы. А дальше они по, по, стандарту они будут накапливаться и завяжутся, э, в Сиверске завяжутся ну, такие городские бои. Они могут длиться годами, как в том же Волчанске, или если будет принято решение из-за невозможности удерживания этого направления, она нам придется отходить, потому что они же давят не только со стороны Лисичанска, они давят с юга, а они давят и с севера в том числе, там со стороны Ямполя, то есть Ямполь тоже уже под контролем России. И они пытаются двигаться дальше по правому берегу северского Донца на, на Славянск, по левому берегу на Лиман. То есть общее давление понятно, то есть оно логично с точки зрения войны. Если у нас есть чем противостоять, надо, конечно, удерживать. северский гарнизон, северская рубеж, он в принципе довольно-таки устойчивый, если удержаться, допустим, давление вот, давление с севера через северский Донец, то есть удержать россиян по северскому Донцу, то в принципе с юго-востока его можно удерживать, северский Гарнизон. Если нет, то придется просаживаться там, ну, в сторону Славянска довольно-таки серьезно. Что... Здесь уже будет принимать решение командование, конечно, оперативно-тактического звена. Опять же, в зависимости от того количества резервов, которые могут быть выделены на это направление, в зависимости от той плотности войск, которая достаточно для удерживания россиян по направлению юго-восточному от Славянска опять возвращаемся к чему? К снятию брони с силовиков, постановке что... Без, это, без этого действия ну, мы не удержим Восточный фронт в тех позициях, в которые бы нам хотелось. Придется просаживаться, придется фронт выравнивать. Что такое выравнивание фронт Это уменьшение ш... общей ширины фронта. Общей. То есть, а естественно, если ширина фронта уменьшается, то плотность войск увеличивается. То есть один из вариантов, допустим, увеличить плотность войск, это отойти, выровнять фронт, но это же приведет к потере э, на наших позиций. А потеря позиций приводит к дальнейшему движению россиян, такой замкнутый круг. Потому без постановки строя силовиков на данном этапе ну, абсолютно не обойтись, иначе мы потеряем Донбасс. Не так быстро, как бы россиян хотелось, но можем потерять, ну, по крайней мере, часть Донбасса. Они могут подойти и к Славянску, Краматорску непосредственно, разрушить эти города. А там сотни тысяч людей живут. Романе Григоровичу, якщо говорити про проблеми в управлінні, Мар'яна Безугла заявила, що вона блокуватиме свою діяльність в парламенті, допоки не звільнять головкома Олександра Сирського. каже, що до нього дуже багато запитань. Мовляв, зокрема відбувається весна, скажімо так, у військах. Крім того, вона акцентує, що військової реформи немає. Росіяни просуваються, немає аудиту. Штаби роздуті, впровадження термінів служби немає. Ну, це жно таке напевно питання, якби не. До головкова, так сирського, крім того, каже, що сирський на посаді про нього наче забули. Його підлабузники залишаються. Зловили випадково на фото хіба що старого кузьмука. А скільки кузьмуків там зараз? ППО досі має критичні проблеми з упорядкуванням. Ми пропускаємо російські безпілотники, понад мільйон заброньованих, сотні тисяч невоюючих, прилаштованих військових і лише десятки тисяч людей на фронті без розтації. Чи справедливі ці претензії, які вона озвучує відносно головпома Олександра Сирського? Це в качті дружеского сарказму, і це може бути в такому плані, не дають їй покої лаври Святої Марії, яка покривала свои, своїми можливостями якусь крепоти, вона намагається покрити ще і Верховну Раду. Ну, понятно, це чуть інше питання. мы как-то полгода назад говорили с вами о из причин, кстати, как раз проблематики, связанной с Сырским. Это было участие той же Марьяны в направлении курс Киев. Вспоминайте, когда там все побежали, бросили восточное направление, Сырского заставили практически заниматься курско-киевским направлением, хотя было понятно, там некому, нечем идти как раз отработали на российское ИПСО, так называемое. Им надо было оттянуть наше внимание от Донецкого фронта. Естественно, все побежали прикрывать Киев. Но сняли войска с Восточного фронта, россияне там продвинулись довольно-таки сильно. Поэтому в этом смысле есть определенный негативный опыт реакции на некоторые высказывания наших депутатов, где не только в Марьяне, там достаточное количество депутатов, которые дупля не отбивают в военном деле. Вопрос к Сырскому есть, да, конечно, есть. А, а что он реагирует на все эти вбросы? Он же, он же военный, он должен заниматься военным делом, должен отбиваться и от этого внешнего влияния абсолютно никак не реагировать на внешнее давление при принятии стратегических решений, иначе выглядит как хороший оперативно-тактический командир оперативно-тактического уровня и абсолютно бестолковый стратег, потому что реагирует на вот таких марьян, реагирует на какие-то внешние моменты, проваливая по, некоторым позициям фронта. Есть, конечно, эти проблемы, конечно, и вопросы есть. Мы, не только по Кузьмуку, там совка хватает после 22 года, когда в строй начали ставить всех и вся, подметая под гребенку, а тем более, когда начали хватать на улице колхозников, пытаясь здесь сделать из них истребителей, ну, мягко, так скажем, размыли профессиональную армию нашей вооруженной силы Украины, хотя надо было делать сразу, сходу, согласно того же закона 24 статьи о полиции надо было ставить не, не прикрывать бронью силовику, как это делало, скорее всего, такие, как Марьяна, имеется в виду политики, депутаты. Они же прикрыли госслужбу бронью. А надо было сразу разворачивать работу ТЦК на внутреннее потребление из состава госслужбы, в основном силовых органов, из состава тех органов, которые проходили обучение с оружием, владение оружием. Ну это ж просто, это ж понятно что у нас есть вооруженные силы Украины, которые проходят обучение с оружием для отражения внешней агрессии. Есть внутренние правоохранительные органы, которые проходят обучение владения оружием для обеспечения безопасности от внутренней так называемой агрессии. Так вот, во время войны эти внутренние, так сказать, органы правоохранительные, они должны поставить плечо вооруженным силам Украины, зайти в ВСУ, и запустить э, определенный механизм рекрутинга. Его надо было запускать. А у нас получается бусификационный закон запустили, правоохранители начали заниматься бусификацией. Э, часть ТЦКшников, это ж мусора, которые туда подоткакивали, ну что непонятно, все же прекрасно это понимают. И вместо себя отправили на линию боевого свернее, отправили в войска, отправили бусифицированных колхозников. Называется колхоз создали, давайте колхозников. А вот все побежали это делать.